больше стало получаться всего, достигаю, ничего не боюсь, нету каких-то сомнений, неуверенности в себе. Я знаю, что у меня все получится, что Вселенная мне помогает, что я любимая дочь Первого Творца, чувствую помощь от родственных душ своих, которые вот на сеансе проявляются, как они помогают, эти руки, которые помогают мне подниматься. Это все наши родственные души, ну, вот, которые нас там вытягивают оттуда, из Да. верхних пространств. Я чувствую эту помощь, это присутствие. Конечно, я чувствую и влияние темных сил, потому что мы в матрице остаемся в этой люциферианской, и, понятное дело, им не нравится, что мы освобождаемся. Я чувствую, как они блокируют. Очень сильно переболела, вот неделю назад выздоровела только. Я подозреваю, что это был. И после этой болезни всегда очень блокируют, они чувствуют, как блокируют они вот энергоцентры, связь с высшим я, со своим источником. Я восстанавливалась, конечно, медитацией, дышала, восстанавливала эту связь. Ну, вот таким образом, конечно, были такие моменты. И вообще, месяц такой был, ноябрь, тяжеловатый, честно говоря. Такие были испытания. Но ничего, это все нормально. Я хотела вот на этом сеансе проработать. Вот у меня еще остаются моменты по-женски, там воспаляется. Вот ощущение какое-то слабого воспаления придатков яичника. Вот у меня в боку побаливает, лимфоузлы воспаляются в паху тоже. И вот это кандидоз еще так вяло, но он еще есть. Вот еще это присутствие инфекции, это есть. Вот хотелось бы проработать вот этот момент. И еще вот это абьюзивное отношение на работе. Они оставляют меня, постоянно лезут ко мне эти сотрудники с какими-то претензиями, негативом. Я стала разбираться, думаю, это же, наверное, что-то притягивается на мои какие-то абьюзивные, мое поведение. И стала смотреть в прошлом. Действительно, я не всегда работала, я в студенчестве вела себя некрасиво, как абьюзер по отношению в основном к мужчинам. Много чего обещаю, там, помогите там стол переставить или почините телевизор, а я тебе там угощу там сгущенкой, там еще, а потом так, не дам, в общем, эти сгущенки, в общем, так обижала. Ну, некрасиво себя вела и насмехалась там, в общем, ни во что не ставила, не уважала парней, девчонок тоже. И, в общем, вела себя некрасиво. И там много еще моментов, я там подробно потом зачитаю в аспектах. В общем, вот эти моменты, думаю, боже мой, у меня столько всего еще сидит, что мне надо отменить. А я потом обижаюсь на окружающих, почему ко мне все вот меня обижают сейчас. Вот, постоянно какие-то злословия, что-то мне не нравлюсь я им, вот и все. Что такое вот. Почему не Это нравлюсь мне? подсказочки. А я стала разбираться, думаю, наверное, да, это подсказки, это все подсказки. Я стала разбираться, боже мой, думаю, мне там еще столько всего, что нужно проработать. Потому что у меня были тогда, да, эти подключки, эти были интерференты, там у меня очень много было тогда подселений, и это все мною руководило тогда. Я сама говорила, боже, ну-ка зачем я себя так веду? Ну что это такое? Ну, я чувствую в душе, что я не такая, что я хорошая, ну, хочу быть хорошей, хочу все это исправить, а мне как будто кто-то мной руководит, и вот это я вот себя так вела ужасно. Уже даже сейчас я не верю, что это, ну, тогда такое было со мной. И много это прорабатывалось, и все. А вот надо конкретно на сеансах все это отменить. Так, ну и тогда я зачитаю, да, цель и аспекты. Значит, я миротворец Юлия, ангел света, чистая, светоносная, многомерная, живая душа, частица вселенского разума. На сегодняшнем сеансе, здесь и сейчас, силой того, что я есть, провозглашая на всех моих энергоинформационных уровнях, во всех мирах и измерениях, в которых я нахожусь, по закону воли души, свое следующее намерение. Подтверждаю и закрепляю свой выход из матрицы Люцифера, забираю все частицы своей энергии из этой паразитической матрицы и всех ее систем и эгрегоров, окончательно отменяя свое решение участвовать в создании матрицы Люцифера. Забираю и возвращаю себе все частицы, энергетические кристаллы моей души из всех пространств и времен, а также из межпространственных карманов и ловушек. Прошу мое подсознание закрыть порталы в моей энергосфере, убрать все негативные программы, убрать блокировки моих кристаллов, энергоцентров и искр, стереть негативную информацию, связанную со мной со всех информационных полей мироздания.
Возвращая себе ключи, коды, энергии, горизонтальные связи. Окончательно расторгаю все договора с антимиром, Люцифером, Нефилимами, духом антимира Черномором. В этом теле это колдун Илья Мамаев, а также другими духами, демонами, инфернальными сущностями и другими интерферентами. Отменяя все клятвы, особенно на крови, обеты и обещания, данные мной во всех моих воплощениях, во всех пространствах и временах, в частности, отменяя жреческие клятвы, такие как отречение от мира, посвящение себя богам, высшему служению, отменяя клятвы вечной любви, отменяя обещания вечной заботы о ком-либо, отменяя все клятвы, связанные с чем-то вечным, отменяя свое участие во всех черномагических ритуалах, во всех воплощениях. Требую восстановления моего истинного статуса Творца. Измерения и статусы антимира не действуют на меня. Призываю поле правды и поле любви в свою реальность. Востребую состояние уверенности в победе света и добра на земле. Все деструктивные внушения отменяю, возвращая себе опыт побед и свою силу, и свой истинный статус. Передаю алгоритмы освобождения всем душам, которые попали в ловушки антимира по моей вине. Помогаю им перейти в светлое пространство Первотворца. Прошу прощения всех этих душ. Снимаю, отменяю все программы, оглашения и намерения, в частности, в части блокирования истинного пути другим людям. Если я когда-то включалась в поддержание темных программ и взаимосдерживания, бумерангов, пожеланий, понимания мне в моей шкуре. И выхожу из этих игр, отменяю их во всех временах, воплощениях и жизнях. Отменяя блокировки моего истинного пути за счет программ, базирующихся на сознаниях других людей, их выводах и опытах. Карму за все негативные воздействия возвращаю антимиру. Намереваю на сеансе сделать перезапуск ДНК, восстановить его эталонное состояние согласно конам Первотворца, возвращая себе свою генетическую эталонную природу. Для достижения этих целей прошу на сеансе рассмотреть следующие аспекты. Хочу рассмотреть сон, где снова проявился голодный дух, грыз меня в области шеи. Также очень плохо засыпаю, полночи могу не спать. Прошу посмотреть, есть ли тому причина на тонком плане. Кто мешает мне выспаться? Это, возможно, странник, который просто жрет энергию и которых так сложно обнаружить. На одном из предыдущих сеансов, это было 18 сентября 2022 года, проявились контракты моего высшего «Я». Мой высший аспект проявился как вселенная, на которую, как пауки, напали демоны. На том сеансе были расторгнуты контракты с Молохом. Мое высшее Я забрало частицу из антимира, и был таким образом закрыт портал. Я хочу посмотреть, нет ли у моего высшего Я еще контрактов, интерференций, подключек, а также странников, которые пожирают энергию, которых тяжело обнаружить и которые могут прятаться в более высоких аспектах человека. Прошу устранить эти подключки, контракты и вернуть скачанную у меня энергию. Следующий. Также хочу рассмотреть сон, где проявляется сущность по ощущениям демон. Начали целоваться. Такое слюнявое, такое ужасное что-то такое. Я четко так не видела. Скачивала сексуальную энергию, а также на затылке устанавливала какое-то оборудование. Вот так вот прям очень больно. Так долго еще, я прям кричала во сне. Что-то мне он цеплял, мне кажется, для откачки, не для откачки энергии, а для того, чтобы контролировать меня. Это оборудование, ну, после этого сна у меня, я потеряла четкую такую ориентацию, начали какие-то мысли мне лезть, какой-то сбой произошел. Так, до этого было четко, все, я уже контролировала свои мысли, свои эмоции, мне такой была уже гармония. А после этого сна как бы пошли сбой такой вот. Я как бы начала все как в тумане быть. Что-то он мне устанавливал. Запрещаю впредь проникать в мою энергосферу кому-либо, расторгая все контракты, которые позволяют это делать. Следующий. Хочу отменить свое абьюзивное отношение к людям в молодости, в студенчестве. Я могла пообещать и не сделать, врала, насмехалась. Такие случаи были с преподавателями. Пообещала нарисовать учебные плакаты на кафедре в знак отработки во время практики и не сделала. Просто ну так, не захотела и все, никогда не буду я рисовать. Учитель физкультуры врала, чтобы получить 5. Вот врала без всякого зазрения совести. Много обижала парней, просила помощи, обещала благодарить, а ничего потом не выполняла. При знакомстве с парнями могла она сочинять о себе, относилась к ним без уважения. Меня это все забавляло. Отменяя такое свое поведение, прошу прощения у всех, кого я обидела, прошу прощения у себя, прощаю себя. Хочу отменить такое легкомысленное, издевательское отношение к мужчинам, когда я их динамила, искушала, а потом отказывалась доводить дело до конца.
Таких случаев было несколько в студенчестве. Я не то чтобы специально поиздеваться, я просто не знала, что это может быть так мучительно. Отменяю и прошу прощения. И в связи с этим хочу рассмотреть мое предыдущее воплощение. Мой умерший муж Николай был ясновидящим и рассказал мне, что в предыдущей жизни меня убил мужчина ножом вниз живота и половые органы за то, что я отказывала ему. Типа, наверное, тоже скушала и потом отказывала. У меня сейчас не проходит боли внизу живота, постоянно будто воспален яичник, воспалены лимфоузлы в паху. Может быть, это все связано. И у меня есть родимое пятно в виде бабочек внизу живота. И вот Николай сказал, что это след от ножа. И там еще пятна такие родимые тоже там. Внизу живота. Хочу отменить свое издевательское отношение к мужчинам в прошлой жизни, если таковое было. Отменить эту смерть от удара ножом, отменить вообще какое-либо пересечение с этим мужчиной. Прошу посмотреть, может быть, он проявлен в этой моей жизни. Мужчина. Следующее. Отменяю все случаи гулянок с алкоголем, где терялся контроль над сознанием, и оно становилось порталом для сущности антимира. Было несколько случаев, где у меня сознание просто отключалось. Первый раз это было еще в студенчестве, потом на семейном празднике у брата. И самый мерзкий случай был среди друзей, где мы пили горячий глинтвейн на Хэллоуин. Я отключилась, и один из парней воспользовался этим. Был интим, без моего согласия. Я потом, конечно, очень злилась, это было просто ужас для меня, это поломало отношения с очень любимым мне человеком. Отменяю все эти случаи и прошу прощения у себя, прощаю себя. И прощаю того парня. Он уже, кстати, погиб. Отменяю случаи в школе, где в выпускном классе, когда все одноклассники решили сбежать с урока, я и несколько девочек остались. Я, например, просто не знала. И я с уважением относилась ко всем учителям. Я не могла бы так поступить. И для меня учителя были это как божества. Я очень уважала всех учителей. Нам, оставшимся девочкам потом, все эти недоодноклассники устроили бойкот и травлю. Я очень сильно плакала, был очень сильный стресс. Это вызвало занижение самооценки, неуверенности в себе и впоследствии, возможно, нежелание жить спродуцировало. Еще раз отменяю все мысли о самоубийстве, тоску, выбираю жизнь, радость и счастье. Следующий. Отменяю в очередной раз контакт с миром духов, вызывание духов на карандашах, поднятие на пальцах, вызывание русалок, отменяю привязывание платочка к ножке стула и заклинание «Чур-чур, твоя назад отдай», когда терялась вещь. Отменяю рассказы страшных историй. Отменяю работу с маятником и рамками, отменяю верование в приметы, отменяю всякое соприкосновение с магией, отменяю свое решение пользоваться силой и подсказками демонов, духов, инфернальных существ, отменяю просмотры на YouTube, гадания на картах Таро. Следующий. Еще раз отменяю свое участие в эгрегоре атеизма, коммунизма, что было по сути отречением от отсутствия первотворца. Отменяю свое вступление в ряды октябрят пионеров-комсомольцев. Отменяю участие в демонстрациях на 1 мая, 9 мая, другие коммунистические праздники, где все было подчинено эгрегору атеизма. Красные флаги, лозунги и прочее. Прошу прощения первотворца, прошу прощения у себя, прощаю себя. Следующим. Еще раз отменяю все мои связи с христианским эгрегором, участие в ритуалах погребения, венчания, маслособорования, миропомазания, исповеди, причастия и прочее. Отменяю пение и чтение на клиросе еще раз, в течение многих лет. Отменяю поклонение иконам и мощам, отменяю свое служение сатанинскому Ватикану. Отменяю свое пребывание в женском монастыре, свое желание навсегда там остаться. И последнее, если будет время уже, если получится, посмотреть, в каком пространстве мой умерший дедушка Иван, это отец моего отца, и передать ему алгоритмы освобождения, помочь перейти в светлое пространство, где отдыхают души. Я дедушку этого никогда не видела. Хотелось бы помочь ему. У меня такой вопрос. Ты сказала, упомянула Черномора, Цельнозора. Какие отношения были с Ильей Мамаевым, с этой сектой? Я не была у них на сеансах, я просто смотрела несколько их роликов еще до ваших, до просмотра на вашем канале. А потом уже я поняла, я никогда у них не была на сеансе. Они просто с Моной проявились у меня на сеансе. На предпоследнем сеансе. А вызывание духов, этого всего не было? Было вызывание духов. Я же уже... Нет, я имею в виду духов Цельнозора. Нет, Цельнозора нет. Ну, хорошо.
Это все? Еще Да, что-то? да. Все, да. Хорошо. Ну что, идем? Женя, будут вопросы? М. Вот здесь твой муж Николай рассказал тебе, что тебе убили ножом в прошлой жизни. В принципе, здесь посмотреть, правда ли это. Не брать Вот на это себя, да, что А ты, это было действительно так. а ты не думаешь, что какую-то связь а, имеет, не видишь какую-то связь между нападениями этих демонов и своим мужем? я не вижу, если честно. Когда ты говоришь, что он был ясновидящим, то что ты имеешь в виду? Ну, он видел тонкий план, видел ауру, умел снимать вот этих сущностей, но он был, ну, не было знаний достаточно. Вот он на воск мог выливать, вот так вот, ну, не глубоко вот. Не было такой силы у него снять с меня вот эту гадость всю. А мог он это снять? Ну, не получилось у него, не смог. А почему? Ну, знаний не было, я думаю. Правильно, не было знаний, потому что наше пространство построено по определенным алгоритмам. И наша психика, и наше все психическое внешнее и внутреннее пространство работает по определенным алгоритмам. По этим алгоритмам мы работаем, это регрессология, да, шар за шаром снимаем, и мы не снимаем, это человек сам осознает какие-то свои ошибки, сам распутывает кармические узлы, а мы никому ничего не делаем. То есть кому-то что-то снимать, кому-то что-то сделать, это не, ну, это противоестественно. Это как индульгенции. Вы там погрешите, денежку нам принесите, мы вам это все ликвидируем, ваши грехи, да? Ну, такого не бывает. Так не работает. Так работает только у аферистов, да? То есть Да, наука регрессология – это такой науки отдельной, отдельно взятой, как регрессология, не существует. Это раздел психиатрии вообще-то. И заниматься этими делами должен специалист, человек, обученный специально экологичным методом работы с подсознанием. Работы. У нас последовательная работа. Да? Мы проводим это последовательно, естественно. То есть приходит осознание, осознание ставит цель, хочу от этого освободиться, хочу это изменить, то есть дает задание своему подсознанию. Подсознание видит эту цель, понимает, что хочет сознание, и начинает уже как бы выталкивать наружу те как раз блоки, программы, убеждения неправильные или события из прошлого, которые мешают достигнуть этой цели. Это вот так работает. Допустим, вот он правду сказал, что был такой случай в прошлой жизни, да? Допустим. Но когда нет у человека осознания, и он не видит логической цепочки и связи между теперешними событиями и прошлым, тогда ничего не происходит, человек не сможет освободиться. Когда человек в этой жизни, в этой реальности осознает свои неправильные решения, их прорабатывает, отменяет, отменяются и те прошлые. Почему? Потому что за прошлые воплощения мы заплатили своей смертью. Смерть стерла любую ответственность. А демонические секты пытаются снова и снова навязывать нам эту ложную память и насаживать снова и снова ответственность.
Хотя, с другой стороны, если были какие-то в прошлых воплощениях неправильные решения, то правильно их прорабатывать, когда они буквально как будто бы стучатся к нам. Я, например, спонтанно попадаю в эфирное пространство в подходящее и не в подходящее время. Да, и много раз уже было, когда я просто буквально вспоминала, когда я что-то делала, чем-то занималась, и я буквально вспоминала свою прошлую жизнь. Вот, например, как эту Ирину, из которой сделали культ Девы Марии. Я вдруг увидела эти рукава, увидела белые рукава, как будто бы такая водолазка, а сверху такие широкие рукава и платье, фасон платья, все расшито парчой. Мы с Женей посмотрели, то есть оно пришло от осознания, назад пошло, да. Мы с Женей посмотрели эту блокировку между мной и Женей, мы разобрали, потому что он был в том воплощении моим сыном. Но на уловки темных мы не поддаемся, когда они пытаются, вот ты была кем-то, вот иди, то есть ты должна соответствовать нашим ожиданиям. Это неправильно. То есть сам человек осознает, вот как ты сделала, смотри, вот муж тебе сказал, правда или неправда, мы посмотрим. Но ты осознала, который по счету у тебя сеанс? 15-й. 15-й, да? То есть Мгм. обычно есть такое правило в коучинге, что человеку для достижения его целей достаточно не менее 7 сессий, да? Человек работает, прорабатывает. Ты поняла свою эту проблему, и вот только сейчас, когда ты это осознала, когда ты связала это тогда, возможно, и этот в прошлой жизни, если это правда, если это было, то это тоже развяжется, этот кармический узел. Да, все правильно. Вот так. Что там, Кося, сходила в туалетик, а на окошке скребемся? Я не могу понять, что она там делает. Моя тоже точно так же делает. И такой же раскрас имеет. Юля, вот это еще случай, когда ты была с кем-то на уроках, а остальные все свалили. А ты говоришь, что для тебя эти учителя как святые, грубо говоря. Это что же, такие же люди, как мы с тобой? И вот эта привязанность горевать, да, что бы ты изменила в этой ситуации? Хочешь ли ты что-то поменять? Вот это отношение к начальникам, к учителям, как к божествам, это навязанная программа Советского Союза. Я начальник, ты дурак. И все. То есть нам навязывали уважать старших только по тому факту, что они старшие. Уважать начальников только по тому факту, что они уже начальники. И так дальше. То есть это программа несопротивления. То есть в любой профессии, и в педагогике, и вообще везде, везде в психологии. Как я говорю, есть специалисты, а есть психопаты. И вот это обобщение, да, культ личности, он переносился, он насаждался партией. Потому что партии нужно, чтобы народ безропотно выполнял указания. То же самое в сектах, которые сейчас расплодились, которые плодятся от спецслужб разных стран, и Кремля в том числе. Да? Им нужно повиновение. Я начальник, ты дурак. По этой же причине дети не видят негативного воздействия от своих родителей. Потому что у них вот это уже призма уважения своих родителей, вместо того, чтобы разложить это по полочкам и объяснять, что родители тоже люди и тоже ошибаются, и так дальше. У детей воспитывалась такая, идея такого идеализировать своих родителей. А там, где есть идеализация,
Там всегда будет потом развязка, потом будет удар. Вот этот случай, когда ты вот плакала, это как раз и была это гром и молния. Это как в небе. Там, где есть переизбыточный потенциал, там разразится гроза, гром, молнии, а даже бывает и сильнейший шторм. Точно так же в нашем эфирном пространстве наша психика работает по тем же принципам, поэтому все катаклизмы, которые происходят на Земле, это ответ на неправильные энергии, которые вырабатывает человек. И вот это, то, что ты описала, это как раз и есть, как говорится, ну, по-простому это мы называем «получила карму», да? А по-научному оно тоже имеет свое конкретное объяснение. То есть вот этот переизбыточный потенциал– это ошибка, идеализация учителей. То есть надо это просто понимать, как оно происходит. Что это такое? Идеализация. Написано: убегайте от идолопоклонства. Каждый образованный человек, даже тот, который в руках никогда не держал Библию, знает вот эти принципы взаимодействия людей с Богом, с собой и с людьми. Это 10 заповедей. Что интересно, вторая заповедь– это «не делай себе кумира», или, другими словами, ничего не идеализируй, быть спокойным, находи золотую середину. Только люди, которые не имеют воображения, видят в Библии какой-то подвох. А если разобраться, да, там есть какие-то исторические книги. Это же не писал кто-то один. Это кому-то одному или группе людей пришла в голову какие-то писания сложить в кучу. Но человек, он же не дерево, у него есть разум для того, чтобы это все анализировать. Так вот, там записаны принципы, которые вообще это золотые принципы, можно сказать, Вселенной. Только нужно уметь их распознавать. Так вот, не идеализируй, не делай идеализации ни из чего и ни из кого. Почему? Да потому что идеализация, вот это идолопоклонство по религиозному. Я не религиозный человек, да? Поэтому я могу об этом говорить спокойно. У меня нет никаких привязок, никаким эгрегорам, я не принадлежу никакой религии. Я верующий человек, я верю в коны Творца, Первотворца, но я не принадлежу никаким религиям. Если ставить в идеал какого-то человека, ты принимаешь его как за образец. А если в этом образце будут ошибки, значит, эти ошибки автоматически человек принимает. Да, и это как ширмочка, это как ширма. Почему родительские блоки для взрослого человека как ширма, за которой он не может пробиться назад? Он не может разобрать свои глубинные проблемы до тех пор, пока он не поймет, как это сработало, до тех пор, пока он не снимет вот эту идеализацию и не скажет: «О, дорогие мои, да вы все одинаковые», да? То есть как можно говорить, что все учителя это светочи для детей, там еще для кого-то, только потому, что они учат? Я такого сказать не могу. Почему? Потому что я реалист. Я работала на Закарпатье в школе, меня послали туда. Я сижу в своем кабинете, у меня был свой кабинет отдельный, потому что я еще и художником работала. И слышу крик, орет ребенок. Я залетаю в соседний класс. Я думала, там учителя нет, а это класс заслуженного учителя Украины. А эта дура взяла перед всем классом, сняла ребенку штанишки, этому мальчику несчастному, и со всей своей дури, огромная, толстая, она родственница, между прочим, моя, вот, бьет этого ребенка. Да у меня слезы вот так вот фонтаном. Я не смогла работать, потому что это идиотизм. То есть как можно идеализировать человека, или это все равно, что сказать, вот, ну, есть Амосов, хирург на сердце, да?
Он прекрасный хирург, он делал прекрасные операции. Но есть хирурги, которые просто коновалы, которые не умеют делать операции. Мне так попался такой. Когда мне нужна была срочная операция, он то, что предписывает наука, он этого не сделал, потому что у него, и он профессор был, свои идеи какие-то в голове. Ну и в результате я не одна была пострадавшая. Потом он следы это заметал и так дальше. Это точно так же, как пластический хирург. Один пластический хирург сделает из человека красавицу или красавца, и думаешь, ох, и мне бы вот так вот помолодеть, да? А другие, когда посмотришь это в интернете, что? Прям я видела вживую такую женщину. Это ж кошмарный ужас. Это ж на лицо невозможно, не знаешь, куда глаза повернуть. Невозможно смотреть. И что можно сейчас сказать? Так кто такие все хирурги? Все отличники или все двоечники? Все хорошие или все плохие? То есть это неправильно, в корне неправильно идеализировать, да? Или мне там пишут, вы там аферистка, потому что кто-то там в России там аферист. То есть это что такое? Ну, почему это я аферистка? Потому что ты глупая? То, что пишешь, да? То есть всех сравнивать, равнять, это признак абьюза. Поэтому это абьюзивная программа. И она может она может быть как раз этим камнем преткновения, да? Этой шторкой, которая закрывает, чтобы разоблачить в себе вот эти еще более глубокие блоки. Нам же что нужно найти? Кто такой дух? Нужно разобраться и понять уже наконец-то, кто этот дух. Почему он приходит, откуда он приходит, да? Какие привязки, к кому привязки, то есть кто есть вот этим триггером, почему ты именно по отношению к этому духу, это, ну, вообще нужно слушать, что люди говорят, и слушать, что тебе в мысли приходит. Ты сама назвала своего мужа в связке, в одной связке с этим духом. Впервые за столько сеансов, да? Вот, а нужно, и тут же на одном же сеансе ты говоришь об этой шторке, понимаешь, которая может как раз и быть, и закрывать. Смотри, ты говоришь, у тебя тоже есть идеализация своего мужа. Вот он был ясновидящий. Что такое ясновидение? Ясновидение – это ясное понимание происходящего. Это соответствие высшим принципам Вселенной. То есть если душа человека, можно так сказать, вибрирует на тех же волнах, что и высшие коны нашей, высшее пространство нашей Вселенной, тогда человек имеет вот эти телепатические способности ясновидения. То есть это считывание эфирного ДНК энергии, или другими словами, понимание, что есть что. А вот это, ну, он видел ауру. Ну и что? Когда я переключаю взгляд, я вижу ауру тоже. Но мне это вообще не интересно. И что? Я вижу ауру деревьев, например. И что? Что мне это дает? Это не ясновидение, это способность переключения своего зрения. Если расфокусировать зрение, буквально через 5 минут любой человек начинает видеть ауру. То есть вот это легкое свечение. Все, здесь никакого чуда нет. Это наше естественное абсолютно. То есть это эффект зрения, но не качество каких-то благородных духовных качеств человека. То есть, а до тех пор, пока ты будешь это идеализировать своего мужа, то, возможно, ты не сможешь разобрать эту главную проблему с этим духом. Да? Я не идеализирую его абсолютно. У него были там недостатки. Я извиняюсь, Юлечка, я говорю только на основании твоих слов. Я ничего не выдумываю. Ты сказала,
Он был ясновидящий. Поэтому, Он когда я говорит, провожу коуч-сессии, я все записываю, что человек говорит. И фиксируем сразу. Да? Вот ты сказала, что для тебя это? Ты сказала, он ясновидящий. Я, конечно же, у нас не коуч-сессия, да, я просто уже включаю, как говорится, свою экспертность, поэтому я тебе говорю, что снять вот эту пелену из глаз, идеализации, ну, он очень предсказал важно. свою смерть, он предсказал свою смерть в 40 лет, он предсказал, что на Украине будет война. Вот он говорил, Юля, я умру, начнется война на Украине. Я еще говорила, Коля, ну откуда война возьмется? Он умер в 2013 году. Я Черновил говорю, об этом говорил тоже. Черновола убили. Зато он «Ну, тоже говорил, это естественно. Мой дядя профессор, академик геологических наук, он тоже говорил, что война неизбежна, потому что интересы противоположные. Да? Когда, почему мужчина, например, муж-абьюзер бьет свою жену? Ну, потому что он хочет чего-то, а она не хочет. Когда она ему поддается, тогда он к ней более благосклонен. До тех пор, пока Украина поддавалась, да, и все президенты до Зеленского были ставленники Кремля, до тех пор все как бы, они постепенно как бы, ну, внедряли свои эти идеи. Как народу это в 2014 году надоело, и они восстали. Что произошло? Сразу война в 2014 году, сразу, да? Вот. Мой дядя это предсказывал. Это не надо быть предсказателем, просто нужно понимать логическую связь. Это во-первых. Но во-вторых, тут еще, если человек абьюзер, вот все люди с психическими расстройствами, они, образно говоря, ясновидящие. Почему? Потому что они имеют связь с этим, у них как бы разорвана своя же оболочка энергетическая. То есть у них, если ты говоришь, вот он делал какие-то ритуалы, это уже говорит о том, что он утекал, его энергия утекала куда-то. Он в 40 лет умер. Почему? Вселенная его убрала с плана физического почему-то в 40 лет. Что-то он делал не так. Если человек живет по конам Вселенной, он уходит легко, насытившись летами и спокойно, да, уходит. Вот. Мой дедушка, прадедушка, его раскуркулили, да, все эти леса, все богатство, это все забрали, его сослали в Соловки. Но он там сбежал, 7 месяцев шел пешком, добирался на каких-то этих всех, весь такой, это его все вот это селение, эти все 700 домов, это было его имение, да. И тут он стал никем, ни с чем. То есть он где-то в горах позакапывал какие-то клады, которые никто не находит. Может, кто-то и нашел. Вот. Короче, и он перешел сумасшедший. Он тоже предсказал свою смерть. Можно ли это говорить, что он был ясновидящий? Он был травмированный. Очень травмированные люди тоже видят эти программы, духов, то есть считывают эти информации. Я почему это так подробно, Юлечка, говорю? Потому что нужно понимать, что весь мир и весь антимир внутри самого человека. Если мы себя победим, мы кого побеждаем? Наш враг не там и не сям, наш враг внутри нас. И наш друг тоже. Вся сила и все ресурсы в нас самих. И вот этот маленький враг, который нас кусает, он тоже там находится, в нас самих. Это наши неправильные решения, это наши какие-то генетические, информационные блоки, которые могли прийти еще с прошлых воплощений. Это наши неправильные убеждения, это что-то вот все наше. И когда мы это понимаем, когда я это поняла, я так радовалась. Я думаю, ух ты, так я могу это все отменить, потому что я же хозяин своего пространства. Если от меня зависит все, так значит, сейчас начнем копать, значит, начнем это все себя обличать, всю эту гадость в самих себе. То есть оно не где-то извне, оно внутри нас. А вот то, что извне есть, да, внешнее есть.
Но оно существует только до тех пор в нашем пространстве, пока есть это просто ниточки, подключечки, которые нас соединяют только тогда, когда мы с ними соединяемся. Они отдельны от нас. Вот это люди не понимают вызывание духов. Что такое вызывание духов? Вот я живу в Америке, и чтобы мне вызвать дочь мою, мне нужно было оформить документы. Почему я не могла просто взять ее за руку и привести ее сюда? Потому что разделяла граница. Граница. То есть правила, законы Америки не позволяли просто так взять, сесть на поезд, на самолет, на корабль и приехать сюда. Точно так же законы пространства, нашего чистого пространства, нас ограждают и не позволяют чужеродным энергиям, те, которые нам вредны, без приглашения входить в наше пространство. То есть, когда какой-то дух приходит, кусает, целует, это что означает? Это где-то Юлечка его пригласила. Виктория, я посчитаю от 3 до 1. Ты расслабишься и войдешь в эфирное пространство. 3, 2, 1. Виктория, ты в эфирном пространстве? Да, Что видишь? да, что-то вижу. Хорошо. Отсоединись от всех и всего. Мгм. На счет 3 найди в эфирном пространстве эфирное тело Юли. Юля. 1, 2, 3. Ну, сейчас я могу сказать, что я увидела. Я увидела такую руку, белая такая рука, как будто бы энергия порвали ее, знаешь. Она тянется из сектора магии. Мгм. А в секторе магии такой человек ходит и что-то шепчет, и как будто бы над такими баночками со свечечкой. Считывается Николай. Когда ты сказал Мгм. найти в эфирном, ну, я отсоединилась и нашла Юлю. Юля в таком энергетическом шаре, плотный, хороший такой шар энергетический. И она так сверху вниз смотрит на него и спрашивает, что ты тут делаешь? А у него вот эта рука тянется, от него такая гипнотическая рука тянется вот сюда, а выше есть, считывается точка входа. Точка входа, Мгм. и я вижу, да, что какой-то, как будто бы там считывается сверло. Такая подключка очень прямая, ну, как длинное такое сверло, которое сверлят стены. Оно вот так считывается. И вот отсюда, с этого пространства, вот здесь какое-то затемнение в голове, идет вот так по диагонали прямо в сектор магии. Это портал. Сверло, портал. Мгм. Считывается демонический дубликат. Да, это ритуальность. Мгм. Хорошо, Виктория. Мгм. Давай посмотри на Юлю, считай ее эфирный ДНК, она ли это? Это Юля, она, но у нее есть программа, считывается дубликат. Сейчас я только ее увидела, она выглядит как в районе третьего глаза, как искусственный нарисованный глаз. У человека, в чистого человека, таких конструкций нет. Мгм. Считывается как блеск, оно вот так поблескивает как-то, этот глаз, и там как будто бы смотрит кто-то, рептильный такой. Тянется от этого глаза подключка как живая, темно-зеленая, почти черная, в сектор интерферентов.
А это а там какой-то в секторе интерферентов как будто считывается кодла, гадюк таких. Они такие вот там двигаются, Мгм. все переплетены. Так, хорошо, Виктория. Давай спросим у Юли, разрешает ли она потрудиться с ней для нее. Она говорит, что она разрешает, и она показывает, что в ее душе, в ее сердце здесь такой вот так, ну вот так на расстоянии где-то полуметра такой тяжелый объект черный, который она вот пытается вытолкнуть. Буквально двумя руками она это выталкивает. Мгм. Это кодла. Считывается кодла, синергия с демоническим двойником. Так, хорошо. Кто это кодла? Вот это в интерферентах, секторе интерферента, приказывая им всем проявить согласно их эфирных ДНК и встать по старшинству. Проявился сейчас возле этого кодла, как Мгм. кубло, знаешь, ну я слышу кодла. Вырастает серый, высокий, с огромной головой и огромными серыми глазами. Приказываем отвечать, кто он такой, какова его суть. Он считывается как люциферианский двойник. У него длинные руки, которые тянутся, как веревки, в сектор магии. И в секторе магии он что-то там завязывает, как будто бы веревку в узел. Так, Мгм. подожди, сейчас я посмотрю, кто его хозяева. Нужно всех приказать проявиться. Мгм. Кто хозяин этого серого, приказывая им проявиться согласно их эфирных ДНК, встать по старшинству за стекло. Так, появилось сразу стекло, как ты сказал. Мгм. А я их, ну, как бы за стекло, но стекло появилось, как бы, которое отделяет меня от Юли тоже, поэтому я его не за стекло, а в такую, как в банку Мгм. Емкость. закрываю, Мгм. в емкость, Да, да. хорошо. Мгм. Такая квадратная стеклянная как будто емкость, и Юля аж так, аж легко, ну, как бы вздохнула. А этот считывается червь, змей, он а, вот так обвивает Юлю сзади. Это его глаз. А, Мгм. Дух Люцифера. Мгм. Так, сейчас надо приказать всем проявиться, всем М. хозяевам этого серого и рассмотреть, кто они такие все. Ну, вот этот. Появляется Ага, какой-то да. щипач, а, как рак. Клешню вижу такую. Мгм. А, Так, какой-то Как, щипач. какова его суть этого щипача? Я слышу жук-навозник. Мгм. Это он имеет отношение вот к этому шару энергетическому в сердце. Ага. Так, хорошо. Утилизатор. Это вот эти программы самоуничтожения. То есть Мгм. он появляется вот когда... И он связан, я слышу, с ритуалами обвинения человека. А, И я вижу вот это стул, который, на который она навязывает ленточку, а стул как будто бы бьется одной ножкой, знаешь, как будто одна нога становится, вот пробивает вот эта ножка, на которую она привязывает эту ленточку, Мгм. стул как будто оживает и начинает так бить вниз и пробивает буквально своей ножкой этот портал. Мгм. Считывается как лобызание с демоническим духом.
То есть это программа подстраивания. То есть эти все ритуалы демонические, вызывания духов, помощников и так дальше, это все для того, чтобы человека уличить, сделать его соучастником, соратником, то есть соучастником Мгм. одного вот этого кодла. Так, понятно, хорошо. Кто хозяин этого жука-навозника, приказываю появиться в этой емкости. Так, проявляется какая-то энергия, просто черная, ползет, как спрут черная. Сейчас я слышу магическое взаимодействие и хозяин его. Мгм. Так, кто хозяин этого спрута, тоже ему приказываю проявиться в этой емкости согласно его эфирной ДНК. Так, я вижу, там захлопала крыльями какая-то, как фея. Она считывается Юлечка. Она как будто бы поглощена в том темном пространстве кем-то. Мгм. Так, кто ее поглотил, ему я тоже приказываю проявить согласно его эфирной ДНК. Он считывается Кощей. Это программа Кощей, дух, программа, которая связывает неродственные души. И я вижу, как какая-то рука, вот этого Николая, как порванная такая, держит ее. Она вот в секторе интерферентов возле правой ноги находится внизу. Мгм. Эта рука тянется из сектора магии. И этот Николай, я таки слышу, Николай, он держит ее за ножку там, и я вижу, как он, как бы от него летят такие шары черные в ее то пространство. Мгм. То есть у него, у нее, у Юли сильнейшая привязка к своему мужу, и отсюда идет вот этот дух. Сейчас надо разобраться с этим. Мгм. Вот, потому что это все как бы в ее пространстве, а дальше ниже ее пространства идет уже за пределами ее пространства. Это все идет такая как ниточка, как открытый портал в Мгм. нижнее пространство. И я слышу бумеранг, связано с бумерангом. И в общем пространстве есть какая-то программа под названием бумеранг. Мгм. Карма по-нашему. То есть некое, оно считывается суд, бумеранг, суд, пространство суда. Я его видела 150 раз, миллионы раз. Это то пространство, которое вот когда я только начала работать, это то пространство типа суда, где души приходят на воплощение и так дальше, образно говоря, естественно. А это такая программа, которая, как сейчас работает, и все могут посмотреть, как это работает искусственный интеллект, как это быстро все связывает разные позиции и картинки создает по словам, и то и все. Вот точно так же это все автоматически, очень быстро работает. То есть эти нейросети, они работают по принципу, э, как работает наше пространство. То есть ученые, буквально программисты списывают свои открытия из того, что уже есть. Мгм. Вот. И оно вот так там есть, этот, как компьютер, этот суд считывается. Вот. И в секторе магии находится вот это вызывание духов. Но почему-то на этом стуле все стоит. Самое Мгм. важное это этот стул. Хорошо, Виктория, вернемся к стулу. А Да. вот это пространство суда, это пространство кому принадлежит или кто им управляет? Там вдруг с нижнего пространства вот так передвинулась в это пространство суда такая большая пирамида, как будто бы сложена из кирпичей. Прямо видно эти кирпичики.
а наверху сидит такой маленький, пирамида большая, а такой маленький сидит на этой пирамиде. Ну, этот, Кто он? который мы, как называем, Амет. Баф. Мгм. Да. Ну, это тоже сущность, да? Баф, мет. Нет, он Кто он? это как считывается божество, эгрегор, а это как бы дубликат, да, это как Бог в Мгм. понятиях людей. Да, у Мгм. людей даже род– это Бог. Но род– это, как можно сказать, это такое пространство или компьютер, который, или программа, который содержит всю информацию о всем роде человека Мгм. одного, или потом оно в большей мере уже всего человечества, сначала какого семьи, а семья– это часть народа, а народ– часть нации, а нация– часть… Ну и поехало, и заканчивается все единым человечеством. Мгм. То есть, Так, вот это значит Бафмет управляет этим пространством суда. да, он вот так, это его как бы… Я слышу, это человеческий эгрегор. В этом эгрегоре находятся и человеческие энергии, и демонические. Это считывается как неразрывная связь. И вот эти кирпичики, я вижу, что это как раз и есть эти человеческие воздействия, то есть человеческие решения, слышу мысли, убеждения. М. Вот. Это как раз и есть эти кирпичики, а между этими кирпичиками вот эта связка, ну, как ложит кирпич на кирпич, то выдавливаются такие этот цемент, да, Мгм. и я вижу, как будто бы эти кирпичики забрали, и осталась одна сетка ну, Мгм. образно говоря, из Ну, этого цемента, да. То есть да. эта сетка, это как раз и есть вот это, я вижу, сеть, которая буквально вот так кружится в пространстве и залавливает, я слышу, неокрепшие души. Мгм. Вот эта сеть имеет отношение к этому пространству суда, Она является как бы частью, часть. да. Мгм. Ну, хорошо. Хорошо, Виктория, вернись к той части Юлии, которая находится за стеклом. Да, Она я была вижу, там. она там находится, как бабочка порхает. Мгм. Сейчас я поговорю. Поговори с ней. Мгм. Я спрашиваю, и она показывает вот у нее на низ живота, показывает, говорит, что привязка к ее мужу Мгм. и привязка к Андрею какому-то. Мгм. А кто такой Андрей? Спроси у нее. Я слышу лобызаться, почему-то идет лобызаться, и я вижу такой противный этот дух с такой мордой, как будто бы губы такие распухли, и он так вот так как слизняк лезет из Мгм. сектора магии. Так, это то, что ей приснилось, этот дух. Да, Лобызатель. да. Мгм. Хорошо, Виктория. Он связан с каким-то Мгм. Андреем. Мгм. И в Так. секторе магии я вижу событие. Оно находится в секторе магии, Мгм. и там мужчина, который… это не мужчина, это как дух черный, который лежащую девушку бьет вниз с живота. Я слышу, это фейк. Потому что Мгм. реальные события, они не проявляются вот там. Сейчас я посмотрю, был ли это в реальности, или это в каком-то прошлом событии, или в этом событии. Где Мгм. крючок и зацепка. Посмотри, Виктория. А вот этот какой-то Андрей, он находится в секторе магии.
И такую книжечку листает, вот стоит, листает и говорит, она отдалась мне, и у него такая книжечка, а за его спиной стоит вот этот серый и вот этот лобызатель. И говорит, она отдалась мне, она подчинилась мне. Мгм. Давай, Виктория, посмотрим этот момент подчинения, когда Юля прогнулась или согласилась, отдалась. Сейчас я спрошу у Юли, помнит ли она это событие в Мгм. реальности, не навязанное, а реальности. Я вижу, что это событие навязанное, это, я слышу, пошлость. И это связано с этим глазом в третьем глазу. Мгм. Это навязанная память. Так оно и идет. Электронный сегмент какой-то, внедрение, пауза, какой-то код я читаю. Мгм. Я читаю код внедрения, пауза, Ага. какая-то пауза. Сейчас я смотрю. Мгм. Это имеет соотношение, вот пауза. Андрей, он говорит, пауза. Он не говорит пауза, но у нее в сердце получается как открытый портал. То есть он использует гипноз. НЛП. Мгм. Он использует гипноз, в ее пространстве, в сознании появляется пауза, и она как будто бы не может найти себя. Он ее застал врасплох. Мгм. Так, где это событие было, когда этот Андрей гипнотизировал Юлию, Вот что я было на вижу, кто физическом? такой Андрей. Мгм. Ам, Он бесплотный дух. Выглядит сейчас, я тебе скажу, как он выглядит. Он выглядит вот так, как этот карлик черный в сеансах проявляется, странник этот колдун, да, с Мгм. этой шляпой. Черномор. Мгм. Да, такой же, только он а, копия, Да, как понятно. прозрачная копия, плоская копия. Мгм. Это как, я слышу, гипнотический сегмент. Что происходило на физическом плане, когда произошло это внедрение? Что Юля делала? И как-то все закрутилось в такой вихрь. Мгм. Так. Сейчас надо посмотреть, кто он, что это за вообще за программа. Это какой-то Андрей, идет с именем, кто он на физике такой. Приказывает ему. А он говорит, что я ее муж Николай. Вот он странник. Мгм. А почему Да, он как и у него Андрей? багажник есть. Мгм. Что А это почему он значит? Что Андрей? он назвался Андреем? По какой Он причине? говорит, что он пришел. Это он пришел из прошлого воплощения. Говорит, чтобы убить ее снова. Мгм. Так. Так, а когда это было убийство? В прошлом воплощении было ли оно в А она реальности? говорит, что она не скажет. Вот это я сразу же считала, сразу поняла, как она. Вот эта идеализация ей мешает. Потому что в ее сознании, у нее убеждение внутреннее, что он хороший. Она говорит, медиум. Мгм. Я спрашиваю у Юли, видит ли она сейчас, какое влияние оказывает на нее ее умерший муж, что эти подключки, привязки, что навязанные идеи им. Мгм. Он считывается, что это блокировка, он ее заблокировал.
Мгм. Она его не видит вообще. То есть он переделал ее вот здесь сознание, критический разум. Вот у нее гипноз, просто гипноз. Мгм. Вот эта идеализация, да? Да, это и есть гипноз. И я передаю Юлии ее аспекты. Мгм. А она начинает, вот я вижу тот момент, в том моменте, когда произошел этот гипноз, она начинает как будто бы рыскать по, знаешь, это я вчера вещи раскладывала и так рассматривала, куда же что положить, и главное, чтобы потом не забыть, куда я его на новые места положила. Вот это Мгм. точно она так шух, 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 шух. А там как будто бы такие, как шухляды, но они какие-то темные. Это известные факты. То есть она привязывает, она ищет. Это работа мозга так происходит. Он ей говорит какой-то абьюз, то есть он сделал какую-то противоречивую фразу, ей сказал. Она ищет среди знакомых, то есть мозг работает так, как логику ищет среди того, что уже произошло. Происходило много негативного, то есть она ищет это, как бы раскладывает свое внимание по этим темным закоулкам и в М. результате ничего не находит. Вот так вот руками. И появляется вот эта разорванная рука его в Мгм. ее пространстве, вот в сердечной чакре, как две руки, вот так, как будто шух, с такими, как будто бы порвали. Это сыр такой варят, есть такой, и потом его выкручивают, он такой длинный, а когда его тянешь, он вот так разрывается. Вот такими Мгм. Тянется. клочьями вот это, как цветок, такие на две стороны штуковины в сердечной чакре. Считывается почему-то это языки пламени преисподней. Мгм. Это открытый портал, это гипноз, загипнотизированная. Ей нужно этот гипноз снять. Сейчас я вспомнила сразу, как я в себе снимала гипноз. Сейчас я... Этот человек может... Я сейчас ей обращаюсь к ней и показываю, что ее подсознание, ее душа открыта, чтобы она сейчас нашла ту дверцу в этом сейфе. Мгм. И такие энергии идут, ей очень тяжело. Она как будто бы хочет просто рыдать, плакать. И она вот так отталкивает это от себя. Я ей передаю, что это просто гипноз, что он ее загипнотизировал, что она ни в чем не виновата. Она светлая, чистая душа, и сейчас может просто отказаться слушать его. Я вижу, она смеется в тот момент, когда она что-то смеялась. Ее лицо вижу. И это смеющееся лицо такое придурковатое чуть-чуть. Это когда человека застают врасплох, и человек не знает, что сказать. То есть, а, Мгм. В растерянности и да, пытается да, и скрыть. хочет как-то Мгм. скрыть этот конфьюз, и вот это как маска переходит к нему, а он берет это себе в карман. И когда он Мгм. взял это в карман, то получается у этой девочки с крылышками, то есть это символ служительницы тьмы. То есть это как пчелка, которая носит мед, горький мед, неправильный мед и неправильным господам, да, то есть другими словами творит на огородах тьмы. Мгм. Вот. Я обращаюсь к этой феечке, да, к этой Мгм. потерянной частице души, и у нее вот как дыра вот здесь такая в сердце. Я передаю ей, что она божественная часть, и ее Юля. Просто звучат эти слова, которые так красиво написала в аспектах Юлия, что она зовет ее, что это все, что она это видит, что это ложь, неправда, и на самом деле она свободна,
потому что на самом деле ничего этого нет, это все фикция, это все эти абьюзеры заставляют верить, что это где-то там, что это кто-то нападает, где-то враг сильный и так дальше. Я ей передаю, чтобы она посмотрела и собрала все ее частицы души и приказывала этому Андрею убирать этот его... Это из прошлого воплощения он, Андрей, поэтому он так и звучит. Ее мужу, и он прячется за этим именем. Это маги всегда прячут свое имя, они не называются своими именами, они прячутся. Я ему говорю, что я его раскусила, и когда я его буквально как будто бы скорлупу сняла с него, то такое черное, потекла вот эта энергия черная, которую я видела. Вот, Николай, это его подключка. Я передаю ему, Юле передаю, что Юля может сейчас приказывать этому Николаю убирать его воздействие, его духа. Да. Она уже отказывалась от вызывания духов, от привязывания этих Ленточек, стул. ленточек. Это все ложь. Вызывание духов, и- она отказывалась и Да. отказывается, да. Мгм. Сейчас я посмотрю, что в этом эгрегоре суда происходит. А там начинают бегать, как будто бы офис выезжает. И начинают в коробки складывать. Я им крикнула «стоп!» и Мгм. говорю Юле, пусть она проверит все эти коробки, все эти файлы и заберет всю ее энергию, всю синергию, то есть все взаимодействие с антимиром. Пусть она разделит, разобьет все эти коробки, все свое забирает себе, а все ихнее пусть забирает. Пусть они забирают. Я вижу, как это застонало все пространство, и вот этот змей, который ее обвивал, вот так сползает. Я передаю Юлии, чтобы она забирала всю ее силу, всю ее энергию и выбиралась с того пространства. И я вижу, как Мгм. это пространство, это фея, это символ неокрепшей души. То есть души, у которой нет информации и нет опыта собственного. Поэтому она попалась. Мгм. Хорошо. Она выходит, я вижу ее лицо, сияющие ее глаза. Я ей передаю, чтобы она это все, и я вижу ее сон, она спит, чтобы она приказывала этому духу убирать все. Вот она Здесь. стоит и буквально вытягивает. Я ей передаю, чтобы она приказывала этим всем манипуляторам и убирать все их привязки к ней, и пусть она очищается, забирает свою энергию, и пусть восстанавливает всю себя и закрывает все порталы, и пусть забирают эти все вот циклопический глаз. Это вот этот глаз Люцифера, принадлежит он вот этому двойнику, страннику. Мгм. Вот. Вот видишь, как оно работает? Этот невидимый странник – это тот, кого мы, ну так и буквально и звучит, боготворим. А это программа взаимодействия с врагом. То есть подчиниться врагу, Коллаборация. коллаборация, типа, чтобы он как бы, ну, авось он помилует. Мгм. Вот, не помилует. Защищаем. У них этой функции не Да. прописано, нет. Потому что они сами гибнут, и пусть забирают все эти. Так, я разбиваю эту колбу и приказываю им убираться, все чистим. Мгм. Юля выходит, поворачивается в сектор первотворца будущего, выходит, а за ней такой какой-то шлейф тянется. Я ей передаю, чтобы она восстановила своего внутреннего критика, закрыла все порталы, все входы, и я вижу, как она из этих шухляд образных, Мгм. да, из своего пространства. То есть эти шухляды – это память, которая помнит негатив, как бы Мгм. Ящики вытряхивает это эти. ненужное с Мгм. этих ящиков, да, и этот офис распадается, вот вот так вот на части эта пирамидка распадается. Но это логично, потому что пирамида символизирует единую связь человека с демоническим духом, который по плану, скажем так, иного разума
Мгм. называем мы это Люцифер или как-то по-другому, не имеет значения, как выстраивает пирамиду власти здесь, у нас на Земле, вовлекая в процесс власти, становления этой власти самого человека. И они используют вот эти ящики, да, то есть символизируют что? Эти действия магические, вызывание духов, Мгм. служение демонов и так дальше. Все эти капризы, это все действует, они это как вовлекают человека, и это становится для них уже как бы доказательством того, что человек принадлежит им и должен понести карму. То есть человек становится как соучастником их же злодеяний. Мгм. Виктория, вот я смотрю, вспоминаю вот этот символ на однодолларовой купюре, где этот кирпичный треугольник стоит с кирпичами. Вот это есть как бы вот эти кирпичи с Да, этой да, связкой, да. которая и возвеличивает эту темную сущность выше, как бы мы власть этими кирпичиками отдаем Оно власть этой считывается сущности, да? спрятанная Мгм. власть, да, то И есть все на виду, эту схему показали всему миру. спрятанная власть, да, все, М, все на виду. Серп, м, молот, красная звезда, пирамида, это все абсолютно, это символика. Там, где м, символ, там и демон, это закон. Как секты распознаются? Секты, кроме культа личности, используют все до единой символику. То есть идет идеализация символа, наделение какими-то несуществующими знаниями, силой и мгм. еще чем-то, да? То есть везде Якорь. идет Мгм, символика. Зачем символ нужен? Нужно привязать к реальности, к физической, мгм. какую-то идею. Обличаем эту систему, распространяем И я вижу, информацию. как в этот момент у Юли вот так как схлопывается, а это вот, знаешь, что? Вот эти руки такие, которые как бы раздвинули ее сознание по обе Мгм, стороны, то есть как бы на правое и левое. То есть потому что наше сердце символизирует целостность нашего духа, души и тела, нашего сознания, подсознания и наших высших проявлений нашей божественной души. Вот. И я передаю, чтобы Юля закрыла это, все порталы позакрывала, мгм. восстановила работу ее внутреннего критика, начала жить здесь и сейчас. Она божественная душа, а это все ложь. Никто не имеет права уличать человека в предыдущих каких-то грехах. Но я вижу, Мгм. что этого и не было у нее. Это так и оно и считывается, фикция. И вот эта девушка, которую вот лежит этот демон и бил, вниз живота, она встает отсюда. Я ей передаю, чтобы она отдала карму всем этим демонам за предумышленное убийство. Оно так считывается. Это Мгм. навязывание вот этих ярлыков. Это как Надя мне звонила, вот ты была этой, или Таня точно так же М, делала. Это мгм. все абьюзивные методы. Так не должно быть никогда. Это попытка навязать и подчинить волю человека своим планам. А, Хорошо, Виктория, передай Юле аспекты, что она отказывается от всех абьюзивных отношений, э, этих комсомольцев, все этих обманывать парней, от всех этих ее решений она отказывается. Ну, я вижу, что оно уже такие вот моменты, Мгм. да, они такие отказы, скажем так, оно прорабатывается самостоятельно во снах, когда человек спит, или когда осознает, человек тоже меняет. То есть очистка происходит не только на наших сеансах уже как завершающий аккорд, оно так и звучит, да, то Да. есть как аккорд завершающий, мы помогаем расторгнуть контракты. Потому что такие какие-то, где не было контрактов, вот там оно разрешается само.
А вот где контракты были, вот там уже тяжелее. Мгм. Посмотри, Виктория, на тот случай, когда она навязывала эту веревочку на этот стул. Как изменилась эта ситуация? Этот стул стоит до сих пор, Мгм. и ножкой бьет, пробивает этот портал. Ленточка, которая завязывалась на этом стуле, тянется двумя такими концами в сектор интерферентов. В секторе интерферентов открытый портал. То есть это в секторе магии это магическое действие, Мгм. которое открывает портал, и там открытый портал. А это действие незавершенное, оно так М. и висит в Висит пока. пространстве, да. Мгм. Где зацепка? Почему эта ситуация еще держится в ее пространстве, Юлии? Ну, я прям услышала коллаборации. Мгм. Ну, это по-научному это описан стокгольмский синдром. Значит, Мгм. в ее сознании до сих пор нет вот этой смелости противостоять врагу, а подчиняться ему. Мгм. Есть вселенский принцип, если враг напал, то ты обязан его убить первым, если он нарушил твои границы. То есть быть Ну, как решительным. организм, который сразу вирус уничтожает. Да, да, да. То есть все то же самое, что происходит Мгм. на физике, то же самое и в эфирном пространстве происходит. Мгм. Я передаю Юле, вот почему-то я спрашиваю ее, почему она позволила подхватить коронавирус, бананокофикус. Бананофикус. Мгм. Да. Сейчас, и она говорит, мы не расторочили, кто-то мы, о ком-то говорит мы, и показывает, что вокруг ее пространства, вот с правой стороны, как будто бы такой серого цвета э, свитер Мгм. такой какой-то Мгм. грубой вязки, и там такие спицы, и она говорит, что не расторочили глаз вампира. Мгм. Этот глаз вампира в ее пространстве находится? Сейчас я посмотрю, я спрошу, кто мы. Мгм. О ком она говорит? Мы. Она берет кого-то такое и взяла его, говорит, я и мой сын. Мгм. Так, а кто ее сын? Кто он такой? Она его называет Юрий Долгорукий. Он такой длинный, она его взяла из сектора интерферента, из-за этой серой штуковины, вот так вытянула, а он такой вытянутый, и поставила его в сектор магии. Мгм. Так, в секторе магии находится. Этому Юрию Долгорукому приказываю отвечать, кто он Она такой. его поставила, вот Мгм. это что-то. Ага. Ну, кто Это это оно такой? не выглядит как Мгм. человек. Она его Мгм. называет почему-то сыном. А, м, Спроси у Юли. говорит, Мгм. что она мать пришельца. Какого-то пришельца. Мгм. Интересно. Так, кто вот этот Юрий Долгорукий, кого она называла сыном? Ему я приказываю проявиться ее истинным эфирным ДНК и отвечать истину, кто он такой. Проявился. Он говорит, что он основал Москву и показывает какая-то как будто на карте такая, и оно находится в секторе магии по отношению
к Юлии. Как на карте такая мапа, знаешь, как будто бы город такой. Вот я вижу там улицы, и город красный. И такие прожилки. Вот какая-то пирамида была, камешки убрались, а одна Сеть сетка осталась. осталась. Вот так и по центру этого стоит, по центру вот эта серая штуковина, которая считывается как Юрий Долгорукий и как пришелец. Мгм. Так, считай, Виктория, эфирная ДНК этого Юрия. Так, что это такое? Мгм. Я вижу вот там, когда я рассматриваю, это как какой-то блок, скажем так, энергетический. Оно вот так спрессовано. Но когда я рассматриваю это, то я вижу там, как молодая мать колышет ребенка. Ну, может, не молодая, но вот так его в люльке колышет. Сейчас я спрошу, как ее зовут. А это она называет имя свое и фамилию. Потом берет этого ребенка. А у него какой-то этот мальчик как будто бы в длинном шелковом платье. Как в ночной рубашечке в какой-то. Она его берет. Она говорит, что это ее сын Юрий. Мгм. Говорит, что он основал Москву. Вот. Мгм. А я спрашиваю, почему он основал Москву? А она говорит, что она не дала ему престол, что она отказала ему, и он должен был уйти. Мгм. Так, интересно. Так, Говорит, что хорошо. она разрешила ему уйти. Да, Разрешил уйти. А что он да. делает? Он же находится в секторе магии по отношению к Юле. Приказом Это от... не он находится, А, я ж тебе говорю. Находится вот эта карта Москвы. карта. Мгм. Это красная карта Москвы с этими прожилками, вот так как это. А посередине стоит вот это серое, как этот серый вот стоял такой странный. Мгм. Вот это. И это вот эта штуковина. Пирамида или сеть это, да? Не сеть, это похоже Сеть. на человеческую фигуру, как этот серый стоял, только он Мгм. вот там. Вот этот он тут стоит, Фигура. этот серый. Это идол считывается. По-украински слышу блюзнирство. Мгм. Переведи на русский, чего-то я никак не идет. Как это блюзнирство. Сейчас посмотрим. Не хочу выходить с эфирного пространства, чтобы Не подумать. ходи, Виктория. Вот этому серой фигуре приказываю отвечать, что он делает в пространстве Юлии. Он говорит, что он идол и что он Юрий Долгорукий. Мгм. Он говорит, что его назначили быть идолом и покарать ее, он говорит. И я вижу, что сейчас я считаю, что это за штуковина такая серая. Я Мгм. слышу совокупность помыслов, царей, помыслов, царей, князей. Мгм. Оно как веретено магическое, которое натянуло на себя вот эти нити эгрегориальные. Мгм. Вот этот свитер. Это как бы кармическое по этим законам этой пирамиды, этого эгрегора суда, так называемого, она должна получить карму и получает карму за то, что она, будучи княгиней Киевской Руси, в Киеве родила сына, который пошел и основал Москву.
Москву. А она сейчас за это должна получить карму Так, вот по ты их говорила логике. мгм, Да. блюзнирство в переводе кощунство. Ну вот Кощей этот уже был, да. Мгм, То есть и я вижу, что это все кощунство. То есть он зачал этот эгрегор мгм, Москвы, да, вот этот вихрь, ну, этот, как веретено такое мгм, магическое, кощунство, и оно сплетено из помыслов. Я слышу и вижу там какие-то шапки, такие, как Мономаха шапка это мгм, калмыцкая или какая-то вот такая. Потом слышу разговоры на разных языках. Это кощунственные вещи, мысли, идеи, гипотетические, вот, царей Московии. Вот. И вот так мгм, оно считывается. И сейчас Юлия как бы обязана получить карму за то, что создался вот такой эгрегор в Москве, который мгм. как бы управляет, ну, влияет на миллионы людей и все такое. Вот, и в эфирном плане Москва считывается как вот ну, запутанное вот это все, и исчадие ада, как Мгм. вот этот, а, как Виктория, портал, да. а посмотри, кто был ее мужем, от кого родился этот Долгорукий? Ты хочешь уйти от этой... Я хочу разобраться, от кого зачала Юлия, этот пришелец, чтобы она Она развязала. называет... Ну, ты все напутал. Мгм. Она пришельцем называет вот этого нового, это Юрий. создание, которое он Мгм. создал. То есть Мгм. он, и там есть этот рептильный глаз, вот это всевидящее око. Он тем, что он основал Москву, он зачал вот этот эгрегор, который натянул на себя это все. И сейчас мы рассматриваем, и нужно посмотреть, не уходи, пожалуйста, Где потому что решение Юлии? на Мгм. ней висит карма. Понимаешь, карма висит за то, что она вот прозвучала, отпустила сына покорять новые просторы, да, то есть Мгм. сесть, я слышу, сесть, вот, сесть в новом городе. Давай посмотрим этот момент, когда она отпустила сына, что происходило на физическом плане, а потом посмотрим на эфирном. Оно считывается, что она родила отпрыска, Мгм. какого-то отпрыска, почему-то отпрыска, как будто бы вот так вот не хотела его, что ли, и он как бы вынужден идти. Я вижу, что он взял, как будто бы эм, как, как будто мешок на спину, а Мгм. мешок ему дали. а, Вот какой-то этот Андрей, вот этот, то есть это все подстроено было этими уже, этой матрицей. То есть события уже были так подстроены, чтобы это... Мгм. Так, а кто это проглядывает, это все эти события наперед? Там все записано, и эта война, все записано уже. Мгм. Я Кто? вижу, как из сектора интерферентов кто-то смотрит, глаз такой, как Мгм. рептильный. Он смотрит. Это какая-то сущность с крыльями черными. Приказываю назваться этой сущности, кто она такая. Вдруг он как-то как будто бы щелкнуло что-то, и он резко стал меньше. Считывается как вампир, Люцифер Мгм. При- по-нашему.
приказываем отвечать, что он делает в пространстве Юлии. Он говорит, что уличает ее в преступлении. И вот как этот Юрий Долгорукий пошел с этой котомкой за плечами, Мгм. как бы эта котомка, этот мешок, это как раз и есть та привязка Юлии. И она показывает, вдруг она показывает вот в животе, и она говорит, что она родила монстра. Сейчас я посмотрю, какого монстра. И она показывает вот эти нити, такие завязанные. Этот монстр, это, я слышу, вот эти нити серые, это эгрегор порабощения народов. Это вот эта имперская политика, вот эта сотканная мыслями завоевателей, завоевывать. И это Мгм. находится в ее пространстве. То есть это ее кармическая ответственность, это развязать. Давай, Виктория, найдем тот момент, когда это завязалось, где эта зацепка. Пусть Юля покажет, когда это произошло, когда она согласилась зачать, родить Я этого монстра. вижу, что вот момент другой я вижу. Да. Я вижу, что этот Юрий Долгорукий как бы стоит за оградкой своего рода, и ему говорят, что нет города для него. А каждый город это было как отдельное княжество. Мгм. И я вижу, что он как бы обиделся. И вот эта энергия обиды, а мать его не поддержала. Мгм. Такое мне идет, что он мог как бы не претендовать просто на... Даже мало того, я слышу, что она его... Вот вижу ее как будто бы какая-то повязочка такая на голове. Вот так вот. Как Мгм. будто бы вышивка там такая. С какого-то портрета древнего. Сейчас, может, имя придет. И она как бы ему указала, что он может там сесть. Я слышу, сесть. Сесть на престол. Потому что там Мгм. никого не было. То есть это как, ну, как распространять свое влияние, скажем так. И вот как он пошел там распространять, Мгм. то вот эта энергия такая, вот он пошел и как будто бы вот где вот так на север он идет, и вижу, как образовывается вот это кольцо московское и вот это весь план Москвы, вот эта карта красная. Вот. А где вот этот монстр, то есть эта идея имперская, да, скажем так, Мгм. образно говоря, он вбивает колышек. И когда он это вбил, то Юля как закричит, ее как будто бы в сердце вот кольнуло. Мгм. Так. Хорошо, Виктория. Какое именно решение Юлии послужило вот этой кармической ответственности? Она говорит, она втягивает сына как бы в пространство рода, вот так вот как будто бы. Мгм. Может, он незаконнорожденный, возможно. Она его вот так вот втягивает. По истории отец этого Долгорукова Владимир Мономах. Она его втягивает. Но Мгм. мне этого не идет. Я говорю то, что я вижу. То есть то, Я что понял. связано вот с этой Мгм. ситуацией. Она его как будто бы за руку Мгм. втягивает в пространство. Мгм. Что это обозначает, что она втягивает его в пространство рода обратно? Она как бы подсказывает ему. Она говорит ему, займи территорию. Мгм.
То есть, Считывается какое-то ханжество с ее стороны, хорошо, спроси у притворство. Юли, хочет ли она изменить ее решение в том воплощении и посадить ее сына на его место в Ну, оконном первоисточника. он не должен был занять никакого места, Угу. потому что он незаконнорожденный. Я Угу. вижу, я слышу, что она понесла, уже несколько раз услышала, значит, это так и есть, что она понесла от, от другого человека какого-то. Ага. Она Так. зачала его не от мужа. Мужа. Угу. Спроси у Юли, хочет ли она изменить это обстоятельство, соединять ее жизнь с незамужними мужчинами и отменить это решение, ходить на сторону. Сейчас я посмотрю тот Угу. момент, и я вижу, как такой из сектора интерферентов, такой дух с этими губами лобызает ее, Угу. считывается как Кощей. Ам, Это та программа, которая как бы связывает не родственные души, а связывает людей для того, чтобы создать нужные союзы Угу. Давай, в Виктория, силах плана. посмотрим это событие, когда вот этот Кощей Лабазает, который воздействовал на Юлю, что это было на физике. Иностранец был. М, Это был да. иностранец. Почему-то идет француз, модный такой весь. Мгм. Да. Так, кто это? Француз. Приказываем ему проявить согласно физической ДНК, называться как его имя. Да, это француз, он даже как-то говорит так странно, С акцентом. с акцентом, да. Мгм. Кто он такой? Приказываем ему имя сказать. Слышу, не знаю, как его имя, слышу какой-то Жюль, Жюль. что-то Мгм. что-то за Жюль. Ну, у них там составные имена. Жюль есть такое, как Жюль Верн. Да. Да. Так, хорошо. А в каком секторе по отношению к Юлию находится этот Жюль? Он находится в секторе магии, но у него ноги, как будто бы к ногам привязан этот дух, вот этот с Мгм. губами, этот лобызатель. Хорошо, приказывай этому Жюлю отвечать, что он делает в пространстве Юлии. Ну, он так и говорит, что он Юлию оплодотворяет. Мгм. Говорит, что рождает урода. А интересно, что означает урод? Посмотри, Виктория, что это значит в этом контексте. А в этом контексте я вижу, как рождается этот ребеночек, сияющий такой весь, а на Мгм. него как будто бы одевают кольчужку такую. Тут же вяжут, он же вяжет. Это генетическая зависимость. Он же вяжет, Мгм. и тут же это Программа висит. вывязывается как свитерочек, как кольчужка А, такая. вот этот свитер, мгм, Да, да, который не не расторочен. не Понял. расторочен, да, да. Давай поговорим с Юлей, почему она выбрала этого француза, зачем ей это было нужно. Она говорит, что он был сладкий. Мгм. Давай передадим Юле информацию, что от ее решения, как повлияет ее решение на ее будущее, на ее душу. Передадим. Я вижу ее в какой-то, как палата или горница, вот, и я вижу, что она складывает какую-то одежду, с себя снимает красивая одежда, древняя такая. Мгм. Она складывает это как в черный сундук, а называет это верность мужу. То есть вот где контракт.
Угу. Давай подробнее посмотрим. Угу. Да, она это снимает, складывает, и я вижу ее уже без одежды. И она как бы демонстрирует свою красоту а, этому Французу этому, Жюлю. французу. Угу. А он почему-то сейчас идет как живописец. Угу. И вижу его с мольбертом, и он как бы сначала вот она стоит, а он пишет портрет с нее без одежды. Ну, а потом у них это все случается. Так, а я приказываю этому Жоле отвечать. Кто он такой, зная, пусть скажет его имя, кто он сейчас. Знаем ли мы его? Мы его не знаем. Угу. Ясно. Хорошо, А он мне не Виктория. знаком, вообще не знаком. Понял. Хорошо. На что согласилась Юлия, что в контракте? Давай посмотрим. Я слышу предать себя, предать мужа и отдать сына. Угу. Кому отдать? Кому отдать сына? Вот в эту кольчужку. Угу. Так. Угу. Хорошо. Так. Ну, кто в секторе интерферентов находится, приказываю проявить согласно эфирной ДНК. Вот эта штуковина с губьями такими. Это дух, Это дух который лобызатель, да, то есть лобызатель, искуситель, скажем так. искуситель. Да. Но я вижу, что Юлия уже как бы бросает. Она бросает эту одежду, которая почернела там в этом сундуке, Угу. бросает в эту сторону этого Жюля. Угу. И я вижу, как она поднимается, так просто как-то поднимается вверх, а там ее такой считывается муж, и он ее вот так обнимает. Она такая вот стоит возле него, а он ее обнимает. И я вижу, что он ее простил. И поднимает ее в сектор первотворца. Вот почему они сослали сына подальше. Угу. Потому что он незаконнорожденный. Потому что он был незаконнорожденным. Поэтому ему и город не достался. Хорошо. Пусть Юля приказывает этому духу убирать его воздействие, его руками. Я вижу, что она вот так сняла его из загривка этого духа. А там в этом загривке у нее считывается почему-то загривок. Загривок это вот так, как кошку берут, или вот я вижу, как дикую какую-то гепарда. Ну, даже какого-то агрессивного животного можно как бы усмирить, если за это место захватить слабое, да? Ну да, вот затылка там, Да, шерсть и вот я эту. вижу, что там такой механизм, вот, как будто такой барабан, там все вот так что-то кружится, и с такими, как зубьями. Э, А эти зубы, они похожи, как есть такой вид акул, у которых челюсть вот так выдвигается. То есть как бы губы такие, а когда хватает, то такая челюсть выдвигается. И вот я вижу, как это механизм, который вот во сне увидела Юлия, она считала это вот как челюсть этого механизма порабощения, усмирения человеческой души. Я передаю Юлии, что она божественная чистая душа, и пусть приказывает, если она хочет убираться всем этим интерферентам. Я вижу, как она ногами это топчет, и топчет эту кольчужку. Она вот так ногами топчет, и эта кольчужка вот так уходит. И такие спицы, я ей передаю, чтобы она приказывала, пусть эти спицы, эти все интерференты к ним же применяют. Я вижу, как полоса застонала пространство, такая черная полоса
вот как будто бы разорванная такая вот, вырывается и просто с гулом летит из сектора будущего, вот этот портал, Мгм. он закрывается. И в этот момент стул, на котором эта ножка вот так была, вот так вот перевернулся и тоже ушел. И такая легкость настала. Я передаю Юлии, чтобы она сейчас очистила все ее живое пространство, вернула все живые частицы ее божественной души, отменила изменять себе, отменила изменять мужу, расторгла контракт. Очистить ДНК сына чужеродной Да, пусть энергии. она эту сладость, которую дарил, типа этот, Эти энергии да, пусть пусть отторгает. отдает ему. Мгм. Вот, и я вижу, как этот считывается пульт управления, вот эта штуковина по центру Москвы, Мгм. да, оно выходит и уходит в сектор магии и в сектор интерферентов. Я передаю Юлии, чтобы она очистила все ее живое пространство, пространство Руси, пространство Москвы, всех людей, пусть она перед, как она и хотела, передать всю информацию каждой живой душе, на которую повлияли ее прошлые решения. Мгм. И она говорит, понесла святого. Вот оно что. И ее животик такой растет ребеночек. И а там лицо Зеленского. Это он, вот помнишь, у нас был Да, сеанс, Юрий Долгорукий, он, да. он пришел, чтобы расторгнуть его контракты, а сейчас пришла его мама, чтобы расторгнуть и разобрать это все до конца. Да, потому что все народы, все страны должны быть свободными. Да, интересненько, интересненько. И я передаю Юлии, чтобы она расторгала все контракты. И вот снова, когда смотрю на нее, она как будто бы беременная и говорит, что понесла святого. Я передаю, чтобы она очистила все ее пространство от взаимодействия с чужеродными энергиями, а этот художник берет, складывает краски, мольберт. Да, он Альберт. художник, Мгм. 100%, потому что он вот складывает, я вижу свои эти Мгм. Краски этот, а краски Альберт. Да. осчитывается этот инструмент, весь его, как карты, потому что он как бы работал по его темной части, да, то есть по программам шел. Мгм. Вот. Хорошо, пусть Юля сыну передаст, передадим алгоритм освобождения этому Юрию Долгорукому. Да. Опыт, пусть он это в будущем наладит, если он хочет, справедливость иконы первоисточника. О, а он поклонился, мне что-то так плакать хочется. Мгм. А он поклонился и сказал, благодарю, мама. Мгм. И я передаю Юлии и также ему, чтобы и всем живым душам информацию о том, что прошлые события никто не имеет права предъявлять как доказательство вины из прошлых воплощений. И мы разбираем весь этот эгрегор суда, так называемого, несправедливого, Мгм. и всю эту пирамиду дьявольской власти, и расторгаем все контракты, все подключки, Мгм. все убираем, и пусть антимир получает сполна за всю ложь, Подставы за всю подставу. обличаем. Мгм. Да. Передаем информацию на суд первоисточника жизни. И я вижу, как Юлия берет руками. Это веретено, вот Мгм. этого, Свитер. Мгм. эту штуку, как по центру Москвы стояла, оно по отношению к ней было в секторе магии. Разломала его на двое. Я ей передаю, и вот она вот так ногой, вот почему она топтала это. Ногой струшивает вот этот шар кармический, как они перебрасывают карму из прошлых событий в эти Мгм. воплощения, представляешь? Они хотели на нее навешать ответственность за военные действия, за то, что за эту всю политику агрессивную Москвы, на нее.
Ну и не Мгм. только на нее, а на всех, кто был во всех воплощениях, во всех этих измерениях, причастен к этому всему. Мгм. И я передаю Юлии, А, чтобы она отказывалась принимать эту карму и мгм. играть в игры антимира. Она божественная чистая душа, и пусть закрывает все порталы, излечивает все изъяны и восстанавливает свое первозданное. И снова ее вижу сияющей, и снова она говорит: понесла святого. И все, свободно. Ее живот свободен. Крылья вижу, как будто бы в животе крылья. То есть эта метафора говорит о свободе. И она поднимается вверх, и вижу, ее энергосфера сияет. И вот эта черная штуковина, которая была, ее нет. Я ей передаю, чтобы она избавилась от всех, выталкивала все подключки, чипы, импланты и приказывает, пусть забирает все. Вот снова этот Андрей проявился, а он как будто бы удочки сматывает. Я ей передаю, что она может передать информацию его божественной части души о ее сеансе. А Мгм. также дедушка ждет, он ждет. Мгм. Иван. По- Да, он звучит, Иван. Мгм. В каком он пространстве находится? Он что-то ждет. Ну, спроси у него, что он ждет. Он в таком пространстве, но не очень высоко, он вот там находится, вот так как бы в секторе магии, и он выглядит как будто он сидит, что-то пишет, как Мгм. старец, как мудрец какой-то, и говорит, что он ждал, говорит, процесса очищения сознания, говорит, моего рода. Хорошо. Передай ему информацию. Освобождение Юли, информация алгоритма, освобождение опыт из наших сеансов. Да, я ему передаю, что он может подниматься в самые... Он говорит, что он спокойно может теперь уйти. Мгм. Я передаю, чтобы он поднимался в самые высокие пространства, где отдыхают души. Он ее дочей называет. Мгм. Вот. И говорит, что он теперь может уйти. Хорошо. Я передаю, чтобы он закрыл портал, и куда он идет, там яркий-яркий свет. И он поднимается туда. Он снова как будто бы ее целует. Я ему передаю, чтобы он не трогал ее. И такие темные энергии от нее уходят, и снова такой стон. Я передаю Юлии, чтобы она очистила все ее родовое древо. Никто не имеет права упрекать в чужих, ну, в бывших ошибках, потому что по конам Мгм. Всесвіту живого человек заплатил своей смертью за все. А это все ложь, эти ложные предположения, убеждения, кто во что был когда-то виноват, навязывание этого всего. Мгм. Пусть карму получают за навязывание этих ярлыков и сценариев. Она выходит как будто бы с этой кольчужки. Я передаю, чтобы Юлия полностью очистила и стерла со всех информационных полей все эти, ну, такие, я слышу, блуды, Мгм. да, то есть заблуждения, и восстанавливала код ее божественной души, закрывала все порталы, восстанавливала работу внутреннего критика. Мгм. И пусть она сейчас, в данный момент, э, привяжет свое будущее к теперешнему свободному ее состоянию, и в каждый момент в последующем пусть она помнит, что она божественная душа, и здесь и сейчас она начинает новую жизнь на Мгм. основе ее сокровенного решения быть свободной, чистой и божественной. Вот и идет это слово сокровенная душа. И вот здесь сияние пошло. И она вот руки показывает, она радуется. А этот камень, который она выталкивала, он вот так падает вниз, как будто бы на землю и разбивается.
Мгм. Она Хорошо, свободна. отлично. Очищаем пространство, закрываем все порталы, чужеродную энергию отправляем на аннигиляцию вниз. Сейчас я вижу, она что-то ищет по дому. Я ей передаю, что она сейчас может встать по центру своего дома и наполнить ее божественной энергией сейчас, здесь и сейчас, все ее пространство, и очистить все, что касается ее рука, ее разум, каждый предмет, всех людей, взаимодействия, и наполнить светом, любовью и гармонией все, что касается ее рука и ее разум. Здесь и отныне, и всегда пусть будет для нее счастье, богатство, счастье, здоровье, жизнь, молодость, гармония, потому что это желание ее божественной души. Мгм. Она Хорошо. нас благодарит. Мгм. Посмотри сейчас, как она выглядит. Она выглядит как ангел. Мгм. Она говорит, что она расторгла контракт, и она как будто бы руки моет. А я посмотрела, где ты находишься, а ты говоришь, что ты стоишь на страже. Ну, сидишь, я вижу, пишешь как будто бы. А Мгм. говоришь, что стоишь на страже. Хорошо. Мгм. Ну, я думаю, все, что нужно, мы сделали на этом сеансе. Спроси у Юли, все ли мы сделали для нее на этом сеансе. Все, она показывает, как у нее освободилась коронная, ну, я не хочу говорить чакра, потому что это, можно сказать, связь Мне ни разу Ничего. не шло в... Гармония. Да, да, то есть Мгм. в моих сеансах я вижу целостность души, духа, тела, и поэтому я Мгм. понимаю, как это работает. Хорошо. Как вот У эту нее как связь. корона на голове Мгм. огромная, сияющая. Ну, вот так вот. Мгм. И Ну, она гармония, в радуется. общем, да. Гармония, да. Да. Мгм. Власть над Ха- собой. Когда я смотрю, я услышала власть над собой, над своей жизнью. Да, супер. Я думаю, сейчас изменится ситуация к лучшему Ну, и в конечно, странах наших. Хорошо, везде. Виктория. Мгм. Добро, Виктория. Тогда прощаемся с Юлей. Да. Отсоединяйся от всех и всего. Мгм. Поднимаемся максимально вверх. Да. Проверяй твое личное пространство. Все чисто. Мгм. Хорошо, Виктория. Наполняемся энергией жизни, любви, гармонии. Я посчитаю от 1 до 3. Ты выйдешь в физическую реальность, где я с тобой разговариваю, и будешь себя чувствовать великолепно. 1, 2, 3. Каждый сеанс это какой-то сюрприз. Это да, не ожидал. Так никто не ожидал. Кстати, Такого, вот, знаешь, я, если бы хотел придумать, то не придумаешь. Мгм. да, я почитала про эту принцессу, это жена Владимира Мономаха, Гита Уэссекская, и как ее назвали Ефимия, ну, уже в Ну, России. там их 3 по Википедии. То есть Так, неопределенно. А вот это этот Зеленский. ага. Да, это Похоже. он. Да, да, так похоже ж. А я нашла в интернете тоже после нашего сеанса еще один портрет, так он просто как списанный. Мгм. Ну, поэтому и понятно, почему эта Да, демоническая власть на него взъелась. Не просто так, ничего просто так не бывает. Потому Мгм. что он своей волей решил расторгнуть свои контракты. Поэтому он появился у нас на сеансе. Я не помню, с кем это было или это мы. А, Но у него сейчас вот эти войны, как бы претензии к тому, типа в эфирном плане он незаконнорожденный и пытается его кусать. А сейчас все, всем до свидания, очищайте. Законорожденный, все. Да, все пусть это То есть забирает уже не надо монархия и идти открывается. чужие страны Да, завоевывать. да, Да. теперь он как бы является поконом
Интересно. наместником. Мне так зовут Ефимия, а у меня фамилия Юхименко. Это тоже что Ефименко. Ну, вот какая-то связь Похоже, да. прослеживается. Да, Да. конечно. И ее портрет я посмотрела, ну, я похожа на нее, Да, на вот эту Ефимию, да, англосаксонского короля Гарольда II, дочь, Гита Уэссекская. Там тоже она бежала, там убили этого короля, там война была тоже, и беглая принцесса, и Владимир Мономах на ней женился. И родились вот это якобы. да не якобы, а так оно и есть. Потому что мы, как интересно, это как раз и есть доказательство, когда мы это видим в сеансе, а потом смотрим на эти портреты, и оно подтверждает, что так и есть. Да. Да, это факт. Что это И у меня- факт. Да? И у меня к Кинскому такие чувства, вот, сочувствия, жалости. Мне так его жалко, что он такой уставший. Вот, я прям чувствую его вот эту боль. Ну, прям, многие там его критикуют на Украине, что он там такой, не такой. А мне его так жалко, ну, Так а кого ж сочувствую. не критикуют? Даже бананов те не любят, да? А мне что пишут там? Я чистая божественная душа. Мы с Женей жертвуем очень многим ради того, чтобы люди очищались. Мы это молчим, ничего не рассказываем. А что люди пишут? Что они пишут? С кем они нас сравнивают? То есть Ну, да, они даже не в состоянии разобраться, да? И что, я обращаю на это внимание? Конечно, не обращаю внимания. да, Ну вот, смотри, одно лицо. А вот на голове эта штука какая-то. Смотри, да, точно. да. Видишь? Мгм. Интересно. Птички с крестиком, Мгм. если счетом. Ну, очень сложный сеанс. Такая еще есть в интернете. Ну, это Да. уже новодел, скажем так. Угу. Ну, это поэтому, скорее всего, делали. Ну да. Ну, Мгм. интересно. Ну, Юлечка, ну вот, все. Такая тяжесть прям с меня упала, прям чувствовалась, вот это все, ужас. Это что такую карму на меня навешали? Я думаю, ну что так мне тяжело? Тяжесть на аннигиляцию. Все. Все, не Крылья, обращать настав. внимания. Они пытаются постоянно. Вот ни с того ни с сего Надя, я ее уже заблокировала. Не потому, что я ее не люблю. Не потому, что я не хочу ей помочь. Просто есть принципы взаимодействия с людьми, которые абьюзничают. Да? Ты была этой, ты была этой, ты была этой. Я ей объясняю, что так нельзя. Это так не работает. Это абьюз. Начинает на меня матами. Говорю, ну это же просто абьюз. Если ты хочешь работать в эфирном пространстве с собой или с людьми, так, пожалуйста, сначала научись, а что же это такое, как Левашов говорил. Да не спешите в это все влазить, сначала изучите этот процесс, что это такое, как это оно все работает, а потом уже начинайте что-то делать. Так вот, навязывание сценариев – это тяжелейший грех, как говорится, это абьюз. Это попытка человека подчинить своим каким-то сценариям, загнать его в рамки, и попытка заставить человека выполнять какие-то его или ее предположения. Это абьюз. Так не делается. Это такое навешивание ярлыков называется в психологии демоническая манипуляция. Совсем другое дело, когда оно выходит тогда, когда человек все по правилам должно быть. Человек осознал. Вот почему это что, раньше не было в твоем пространстве этого? Понадобились 15 сеансов или 14, да, для того, чтобы эти капустные листочки все разобрать, чтобы эти все крючки, зацепки, это же мы в чем-то были убеждены, это же мы подчинялись каким-то программам. Потом мы это осознали, поменяли, и вот вскрылось самое сочное, то, за что они цеплялись. Мгм. Да. Ну,
Фантастический сеанс. Супер, Юлечка, супер. мы тебя благодарим за твою отвагу и мужество, потому что работает над собой только мужественный человек. Только человек смелый имеет смелость назвать вещи своими именами, да, обозначить все, как оно есть, увидеть себя в ситуации, отделить себя истинного от себя ложного. Потому что кто такой истинный я? Я истинная – это та божественная душа, которая родилась от Первотворца чистой. Кто такая я ложная? Это те программы, ложные убеждения, это страхи и так дальше. То есть имеет оно какое-то отношение ко мне? Кто здесь главный, говорится? Ну, конечно же, нет, его не существует. Это все только в нашей голове. Юлечка, все, прекрасный сеанс. Молодец. Ну, благодарю. Я знала, что что-то будет очень важное, потому что я всегда настраиваюсь перед... Но, как говорится, никто не помешал и ничто не помешало. Все в свое время. А я очень хотела этот сеанс, и я чувствовала, что он очень важный, что он повлияет на мироздание, на вот такое событие. Я очень хотела, чтобы... Я чувствовала, что что-то важное будет тоже. У меня было такое предчувствие. Хотела помочь этому. Я чем-то помогу людям. Что-то такое... Главное и себе помочь. Вот какой это как академический пример. Мои сеансы, вот наши сеансы, Жень, можно преподавать в академиях. Потому что это академический пример того, как должно происходить, как должен происходить сеанс регрессивной аналитики. Да? Потому что мы анализируем факты. Это во-первых. Во-вторых, наш сеанс – это вершина айсберга. А вся подготовка, вся работа, все эти упражнения, вся работа с телом, это все находится за на это посмотреть не может. Люди думают, что это просто. Нет. Чтобы достичь таких результатов, человек работает на всех уровнях. Человеческое тело не живет отдельной жизнью от его психики, от сознания, подсознания. Все нужно работать, настраивать, прорабатывать одновременно. И только вот я убеждаюсь каждый раз, насколько вот эта методика простая моя, да, она настолько простая, естественная, и как она работает. Замечательно. Да. Вот добро, девчонки. Всего Спасибо хорошего. вам за работу. Да. Пусть люди смотрят. Очень интересно будет всем посмотреть этот сеанс. Да. Хорошо. Благодарим.